Це програма майстер-клас, і я Наталка Фіцич. Сьогодні я пропоную зайнятися особливою справою. Я би навіть сказала справою, цілком чоловічою зброярством. Майстер, який вчитиме мене цієї справи, також особливий. Єдиний у світі зброяр, який розгадав втрачений століття тому секрет Златоустівської сталі, живе на Луганщині. Отже, я вирушаю до майстра. Зброя супроводжує людство протягом усієї історії. У кам'яному віці люди робили кінжали з кістки, дерева того ж каменю. З появою металів почали виготовляти ножі. У бронзовому віці з'явилися мечі. В Україні зброя мала особливе, навіть сакральне значення. Давні скіфи поклонялися мечу і проводили на його честь пишні обряди. У часи Київської Русі меч був символом князівської влади і водночас свободи. Надіслати свій меч ворогові означало підкоритися. У козацькі часи шабля стала неодмінним атрибутом воїна. Причому ставилися до неї як до жінки і оспівували у піснях. Отже, чи вдасться сучасній жінці виготовити зброю власними руками? І що з того вийде? Вже на Луганщині у місті, що має назву антрацит. Власне, з самої назви зрозуміло, що це шахтарський край. Тут добувають вугілля, а точніше, його найкращий, найдорожчий сорт антрацит. Але я сьогодні до шахти лізти не буду, а працюватиму з майстром зброярем і йду до нього знайомитися. Доброго дня! Доброго дня! Я Наталка. Я Олександр. Мне казалось бы классно с це правда? Так, есть дуже цікаві роботи. Проходьте, побачите. Покажете? А як? Подіходіть. Будь Это Це дідусь прославив фамилию так, что даже мои дети до сих пор пользуются его славой. На поступах Сталинграда не пропустил фашистовоги. Ну, вам є яким пишатися. Да, мені. це моя бабуся Марія Аксентівна. Це дружина мого діда. Писалася ця картина ще до війни, писалася з натури і її рідним братом. Такі славні предки у нашого зброяра майстра, але мою увагу вже привертають вироби самого майстра. Це і є моє творчество. То, чим я займаюсь, чим я живу, починаю буквально з раннього дитинства. А що це за шаблі така? Да. А? Це шашка. Приз військового наказного атамана війська Донського. за отличное владение холодным оружием. В богатом исполнении Эфес полностью сделан из литого серебра, чистая золото корона и первое место заняла в 2006 году на мастер-клинке шашка. Это дамасская сталь, это многослойная сталь здесь 900 слоев. А вы секрет домашней стали, стали был Секрет открыли еще в конце 70-х. Наковываем три разных марки стали, мы это сворачиваем, свариваем, сворачиваем, свариваем, сворачиваем, свариваем. Сворачиваем. До, до такие... тысячи раз, до тысячи слоев получается. 65 я сталь дает пружинность стали, у 8 сталь дает Но твердость. Она так продается. Да. Эта сабля называется «Ночной дозор». Кавалерийская сабра образца 1827 года. А чего она такая синяя? Воронение синего побегу. Тогда в Златоусте так называлось. Старовой Рукоятка – это шкура ската морского, чистый золотом перевита. И полностью серебро в гравюре, в резной. Это кабинетная композиция. Называется «Диамантовая Украина». Карта полностью сделана из золота. Бриллиантами обозначены областные центры – Плюс, как мастер такой имел себе дерзость, обозначить на Луганской области город Антрацит. Нож на этой работе, это зубка кашелота, лавры полностью идут, как бы слава Украины и украинского оружия. Синий мрамор, это редкий итальянский мрамор Азума Макуавас. И у меня после этого всего побаченного выникает сомнение, что смогу я сделать что-то хотя бы трошечки схоже на то, что я еще не видела. Александр, чем мы будем работать? Мы будем делать небольшой такой коллекционный с гравюрой ножичек. Обычно начинаю все свои работы с эскиза, ага. и наш нож будет иметь пластинчатый монтаж. Что это такое? Пластинчатый монтаж это как бы разновидность крепления, скрепления клинка с рукой. Рукоятка будет у нас цельная с клинком, потому что есть еще такой вариант, как хвостовой монтаж. Тогда делается такой хвостовик, и на него уже насаживается рукоять. Это хвостовый монтаж, Але это наденешь. Вот тут у нас будут такие накладки. Вот тут они тоже пойдут. Тут сделаем такую гравюру. І от Я так розумію, що у нас багато роботи. Сивуча. Дуже Дуже-дуже багато роботи. Ескіз. вирізати. — Ви завжди кожен раз робите ескіз? Е, ні, це спеціально для учнів. Для, мене. Да, для учнів. — Та куди ми зараз тоді вирушаємо? Вирушаємо вниз. Промзона, майстерська. Ну что ж, эскиз уже готовый. Я одягнула необходимую экипировку, чтобы можно было працювати біля того горна. Это надо намазать клеем, приклеивайте. Вот да. так с краечку. Нам надо вырезать форму из стали нашего ножа. Добре. Я делаю так, когда мне нужны, допустим, заказы на точные, абсолютно модель. Раз. А вы давно ножи делали? Мне было шесть лет, <свест> и это был раскованный гвоздь. Кто вам сделал... это 6 сроки, <свест> <свест> Это, <свест> это <свест> дело в том, что у нас была такая трудотерапия. Дед приносил по два ведра гвоздей, бэушных уже, гнутые все. <свест> mm -hmm. И мы потихонечку эти гвозди равняли. Дабы потом их можно было опять применить. Именно может вот эта вот работа и мне подсказала, что есть наковальня, есть молоток, есть гвоздь. То, -то выходит, что у вас вид. Да, в, в, в каком смысле, Ну, деда, кстати, вам а мой, любой мой отец любуется каждой моей работой. Это первый критик. Готовый шаблон. У нас есть уже заготовка под этот момент. Но она, видите, она сюда, сюда она не ляжет. То есть не хватает. Надо ее чуть-чуть разогреть. Нет. Не получится. Надо разогреть и чуть-чуть расковать. Вы не опекаетесь за такую работу? Да нет, нет. В основном порезы. М -м -м. Заготовку надо постоянно смотреть, дабы ее не сжечь. А как вы вызначаете? По цвету. 900 градусов это уже беловатый, беловатый такой цвет. Это примерно когда надо ковать. И мы уже, в принципе... И это уже годится, да? Да, это уже пойдет. Мама! Отходите, отходите. Так, сейчас мы берем наш шаблон. Все, видите, да у нас сложится. Да. Сейчас чуть-чуть выровняем и ага. все. Все это выглядит просто дивовижно. Вогонь, розпечений метал і такі важкі молоти. Справжня чоловіча робота. Чуть-чуть, потихонечку, потихонечку, потіхонечку, да, рівняй. і смотримо, смотри, наскільки воно рівне. Криве. Криве. Отут, так? Да? Отут, отут. Тут. Так. Сталь дуже м'яка. Клас. Коли ще жінка попрацює з таким важким молотком, як не коли працює зі сталю. Главное, что под керівництвом справжнього человека. Мы забираем нашу заготовку и идем в мастерскую, к станку, к наждаку. И будем вытачивать по шаблону уже будущий нож. Мы делаем на заготовке, которую мы отковали, разметку. Раз, Два. О! Так. О так да. Так. так? Все, так. Да. Чуть-чуть сильнее придавлю. Вони кусаються. Кусаються? Так. Да. Взагалі-то це не дуже важка робота. Головне бути уважною. За те, які іскри виходять. Хто би міг подумати, що в цій майстерні може бути стільки бенгальських вогників? Ще багато там. Уже практично готово. Готова вже. Готова і заготовка поднож. Ми сделали, да. сделали отаку от от заготовки. Вы сами где да Если после школы брать, э, на шахтера. Так подземный, вы шахтар, Да, получается. подземный электрослесарь 4 разряда, дипломированный, допуск до 6 тысяч вольт. Ну, вам Карьеру. подобралось Это было интересно. Я первый год или два грустил за шахтой, в принципе, не, Правда? не хватало. Да. Что мы маем дальше с этим работать? Выточки. Ух ты, как на платье. Да. А мне вы эту справу не доверите? К сожалению, Нет? это да, к сожалению, это очень тонкая работа. Постоянно следить, чтобы линия была ровная. А вы дружине но ровы-то? Да, для моей любимой жены Оленьки, для чистки картофеля, который я очень люблю, особенно да. жареный. С гравюрой, с легендой. Да. Неплохая заточка. И можно переходить, в принципе, на другую сторону. Зараз вже практично готове лезо і маємо робити дірки для того, щоб зробити рукоятку ножа. Це керн. Ага. Обичний. Да. Це такі да. намітки. Такі. Да. Головне точність. Рукоятка у нас буде, накладочки здесь з цього вот зуба кашалота. Класні зуби в кошелота. Да. А ще з яких зубів робиться? Слану кость, бівінь мамонта, бівень маржа. Ну, это когда идет, в принципе, декоративное изделие. Для функционального изделия лучше применять твердые породы деревьев. Мы берем дрель и сверлим наши отверстия. Да? да? А да вы такие материал берете? Это не проблема, все это последнего кошелота. Я, в краях. я купил, э, купил в Одессе. За, закрепляем здесь это в тиски. Ручку. Тут рематываем? Да, вот так вот. И вот да. таким движением, чуть-чуть надавливая. Совершенно верно. Вот так Ты. Все, все нормальные мастера и пилят. Класс. Нравится? Ну, как бы не запах. Но так, за в целом, ничего смелее, смелее, дави синий. Да. Цей запах пыляных кашалотовых зубов, это просто дещо. Е. Отлично. Готово. Надо нам отметить, то есть нарисовать нашу рукоятку. рукоятку. Это надо отпилить, это надо обточить. А вы больше работы на этом станку делаете, да? Да. Без него я как без рук. Що ж, підготовчі процеси вже завершені. Руків'я із зуба кашалота обточене. І ножа опилене і готове. Тепер його потрібно розписати. Привіт! Це моя дочь Соня. Сонечка, гарни, сонечко, що ти рисуєш? Ну сиди, рисуй. А ми з тітю Наташою теж будемо рисувати. По лезвію, краскою, рисувати віточку лавров. А как вы, власне кажучи, начали заниматься с броярством? Я пропускаю все школьные годы свои, там, как первую, первую свою какую-то работу с, там, с гвоздя, с пинцета. Это было как бы всякое неосознанно баловство. Когда я сделал более художественную работу, сделал столовый нож, 16 лет 16, было, да? да? Это вы первое такое сделали? Голова, навершая рукой, была голова сокола. Нож получился такой очень художественный, мне очень нравился. Отец сразу выразил такое недоверие, что это я сделал, ему тоже очень понравилось. Батя говорит, подари. Как бы я его только сделал, сам бы не налюбовался еще. И я ему говорю, что батя, ну, пока не готов. И приходит друг отца Анатолий, сразу влюбился с первого взгляда в этот нож. И сразу у него была уже более такая вот фраза продай. А отец же рядом сидит и говорит, Санек, продавай, сделай mm -hmm. себе сто раз лучше. Как бы с отцовского добра <laughs> яйцо ему продал. Сонечка, mm -hmm. давай ты сейчас пойдешь, покажешь маме, что ты нарисовала. Mm -hmm. Папа будет тетю Наташу учить рисовать. Mm -hmm. Да. Ты бы жена вчивна, теперь моя черга трошки Ой, сюда, Слушай, Я просто я боюсь. Своё життя малювала приблизно так, как Соня. Ничего, ничего страшного. Потихонечку самое вот это. Смелее, смелее. А там, да. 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 о. Смотрите, раз, вот тут нам да, не надо. Мы это вот, убрали. И прожилочки вот так вот берем шкрябалку, вот такую чертилку. И раз. Тут у нас вот такой, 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 такой вот ходить получится. Это еще не конец, потому что то, что мы нарисовали и визуально смотрится, что это ровно и красиво. На самом деле это все криво и надо все проработать да? под микроскопом. А да, ми закінчили. Фарба вже навіть підсохла. Залишився останній етап: протравити дамаську сталь, щоб вона виглядала красивіше і фактурніше і власне зібрати сам, ніж докупи. Подсоєняємо контакт к нашому зділію, і все ми починаємо наше травлення Соляний раствор з доброння кислоти. Все дуже просто. І у нас вже має проїздитися структура наша. А, ух ти! Так розкажіть мені, як власне кажучи, Уже такие профессионально начали с броярством заниматься. Когда я пошел работать в шахту, проходчиком я уже работал, денег критически не хватало на семью. У меня уже в то время родилась моя первая дочь Настя. Дабы заработать чуть-чуть денег, я уехал на заработки в Чехию. И гуляя как-то по Праге, я увидел там большую выставку, народное творчество там со всех сторон. И была одна палатка, с моими коллегами на живщиками, которые прямо на глазах у туристов ковали ножи, обрабатывали. Прямо в центре прямо в центре прав. Да. Очередь стояла, не знаю, люди ждали там по два часа, вот, заказали и ждали, пока им сделают. А цена одного ножа была такая, как я в месяц получал в шахте. И тут вы задумалась. Вот тут я меня осенила. Вот, когда я приехал, я уже не пошел в шахту работать наладил контакты в городе Ростове с э, охотничьими магазинами. И вот видите, что у нас получается. Ух ты! У нас сыза кость такая стала просто. Это, это серая сталь, именно дамасский рисунок стали. Здесь сложнейший дамаск. Это еще как бы не все. Это только нам мы вытравили узор, а будем травить чуть дальше, потому что нам нужен рельеф. А где-то в 2001 году я уже будучи таким мастером, ну, я работал, в принципе, и с Москвой, и с Питером, и с Ростом, Кутовая Тамара Петровна, это директор нашего музея, пригласила меня на выставку по народному творчеству. Мои работы ну, а как вы таким уникальным маэстром, который знает из Златоустевского? Попался мне альбом «Гравюра на стали Златоуста». Я решил э, повторить это. При нагреве там, 300 градусов, это вообще не секрет никакой, э, сталь покрывается оксидной пленочкой и превращается в такой васильковый красивый цвет. Ну а в таком разе, если вы уже так много достигли, какие у вас еще планы? Які... Ой, планов, э, планов очень много. То есть техника работы, которой, допустим, я работаю, это э, целый, целый океан, как я думаю, готово. Красочку мы снимем. Ацетоном. Залишилось зебраты. Сначала все это обезжириваем. Садим на клей. И сколько таким нишпотем может служить? Если его там обугал, там что-нибудь стукнуть лоб. Так, по идее он должен прослужить всю жизнь. Откусим лишнее. Тим, что біля горна был, навряд ли тут попрацюешь. Да, это точно. Теперь вторая. Все. Готово? Готово. Как вы вот, оцениваете, вышла? что вышло? Э, работа вышла, можно сказать, на 4 с плюсом. Очень редко доволен на 5 с плюсом работы. Обычно что-то, да, не нравится. Мастер, который э, доволен там с идеально своей работой, и ему нечего больше сказать, это уже Можна сказати, такий угасаючий майстер. Він більше просто не росте. вірно. Я вам бажаю творчого росту постійно рости, постійно вдосконалюватися. Дякую да, за науку. А мені час вирушати додому. І про цей день мені залишиться пам'ять про те, як кують дамаську сталь, про те, як протравлюють на ній малюнок і як сточують зуби кашалота, про те, як роблять справжню зброю. Я їду додому. А вам щасливо! До побачення. До побачення. Тепер я знаю, що зброя буває різною. Навіть ніж може бути звичайним кухонним ножем або ж справжнім мистецтвом, адже вичекувати такий витвір зі шматка сталі справа неабияка. А як цікаво, принаймні, спробувати зробити це власними руками. Усі знайомі чоловіки мені обзаздряться. До наступної зустрічі. Бувайте!